Так, ну что, опять у нас, значит, продолжение следует. Тульская область, город Ефремов, судья Хаирова. Значит, речь пойдет. Сегодня у нас 23.11.2017 года. Значит, получили мы определение. Ну, определение мы назовем таком, значит, соловьиная трель. Вот, значит, ее показываем. Это значит соловьиную трель. Значит, данное определение судья Хаирова, значит, вынесла. Мы его показываем, значит, на все обозрение опять. Ну, чтобы посмотрели все. Значит, складненько она здесь это все как бы, значит, своему определению, значит, ну, отказала, даже это мы не сомневались. Вот, она тут указывает так грамотно, отдать должное, значит. Да, если такую жену бы, наверное, мне бы вот, ой, я не знаю, любое дело развалило бы, отдать должное. Вот. Но, однако, но. Вот она здесь указывает, значит, отвлекемся. Она указывает, значит, пленумом, тут, значит, Верховного суда, т.т.т., т.т.т., там, значит, приказом, вот это, за номером 229, значит, первой части второй статьи. Вот, это все как бы, да, ладненько, все складненько, да, как бы по факту, да. Вот, то есть инстанция она приводит, кассации и то есть тому подобное, то есть не представлена, значит, она даже тут обоснована, как бы согласны мы с этим, согласны, вот, что нужно ей было предъявить жалобу хотя бы, да, то есть, вот, и тогда бы основания там какие-то подпадали, да, но однако ж, но, уважаемая вы моя, в чем, значит, речь? Вот смотрите, уважаемая вы наша, госпожа хорошая. Вот вы указали, да, здесь-то, вот смотрите, значит, судебный пристав, т-т-т-т-т-т, да, вот она, значит, заявление вам написала. Вы заявление-то ее отобразили, да, то есть получается, право ее, да, право вы не нарушили. То есть она подала вам заявление, чтобы вы, а, без нее, да, то есть, а у нас как сказано-то, когда начинается судебное это разбирательство, т-т-т-т-т-т, ходатайство, предупреждаете, т-т-т-т, и все, ну, это вы знаете это все, да, сама процедура, когда начинается судебное разбирательство-то, отвод, ходатайство там и все такое прочее, да, вот. Однако ж, заявление-то вы ее указали, отобразили, да, ее право вы увидели. А вот что вы интересно скажете-то, уважаемая вы моя? Я-то вам подал 104-й кабинет, вот, 20 числа 11 месяца 17 года. А отвод, так называемый, только второй, значит, секретарю Миронову. И также вам, вот, я вам его показываю, и всем гражданам Российской Федерации. То есть 20, 11, 17. А судебное разбирательство, так называемое, начиналось в 2 часа дня-то, уважаемая вы моя. Так неужели вы не знаете, как в судебном разбирательстве рассматриваются данные отводы, ходатайства, жалобы? Ну, я понимаю, еще ладно, там в судебном, куда там уж не шло, а может быть, надо было уйти там в совещательную комнату или что-то там, как-то. Вот. Это еще ладно, полбеды. Так что же вы про меня-то забыли и по других кого представляем-то? Права-то их куда вы дели-то? Или они не нужны, наверное, да? Конституция не гарантирует, да, Российской Федерации и тому подобное. Там и пленуму верховный, там и многое-многое другое. Вы что, наверное, нам это не гарантировано, да? В определении вы хоть немножко, хоть чтобы я была какая-нибудь, хоть как это, сыр-бор хоть какой-нибудь, я его назову, хоть вы немножко-то отобразили-то вот это, что было рассмотрено, было заявлено Морозову, отвод, секретарю, отвод, мне, то есть вот я как вам тут перечислил, там все ваши недостатки ранее, которые и тому подобное, вот я вам все вот эти дела, года, ходатайства, отводы, председателя, там, т-т-т-т-т-т-т. Вот что-то вы тут ничего не ответили-то. Почему напрашивается вопрос-то? С какой целью
Вы не отобразили в определении-то. Вы ничего, как будто, вот знаете, как будто нас не существует, нас нету. Может быть, и заявлений вот этих нету. Однако ж показываем вам. Заверено, вот она. Иванова. 20 числа. Так напрашивается вопрос-то. Почему? Как, где, куда же подевалась ваша объективность-то? Прозрачность, беспристрастность.